Вентилятор с увлажнителем ENSA. Ваш кондиционер для улицы. Переносной увлажнитель ENSA идеально подходит для летних террас ресторанов и гостиниц, для загородных домов. Он незаменим летом на любом мероприятии на открытом воздухе, ведь это ваш кондиционер для улицы. С ним теперь вы можете не сидеть в помещении, прячась от невыносимой жары, а наслаждаться свежим воздухом и летней прохладой, даже в плюс 40. Система охлаждения работает просто. Конструкция с большим вентилятором 66 см в диаметре, собственным баком воды на 42 литра и диском для доведения воды до мельчайшей фракции. Это устройство 2 в 1 – вентилятор и увлажнитель. Но это не все. Он еще осадит табачный дым и пыль. Увлажнитель ENSA эффективно работает на площади до 25 квадратных метров, а большая емкость резервуара для воды позволит работать ему беспрерывно до 4 часов. С таким уличным кондиционером на летней террасе гости вашего заведения скажут вам большое спасибо за прохладу и комфорт в жаркий летний день и будут возвращаться к вам снова и снова. Вентилятор ENSA – это лучшее решение для снижения температуры воздуха, повышения влажности и комфорта на улице.